Так сейчас, да, актуальны поездки к шейхам, там сдают анализы, все, там все очень строго, и, конечно, там, к сожалению, все без защиты спят. Если Чаще. без защиты, да? Да. То есть девушка может даже там забеременеть, приехать домой, А, и кто-то будет новоиспеченным отцом чужого ребенка, правильно? не, смотри, там если, ну, как бы он кончает туда, то они дают таблетку там. Вот.